Друзья, всем привет! Ну что ж, завтра в 22.00 будет матч Лиги чемпионов. Первый тур загального группового этапа Лиги чемпионов. Ливерпуль, Арнеслота, у себя в дома. На Энфилде команда будет принимать Атлетико Мадрид, Диего Сегодня, друзья, хочу поговорить про Ливерпуль, про Атлетико Мадрид. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити в порядку. Подивимося останні 5 очних матча, які були зіграні між командами. Що ми тут, друзі, з вами маємо? Дві перемоги Ліверпуля, три перемоги Атлітська Манріт. Бармаматч відбувався 2 серпня 2017 року. Тоді команди грали матч на Алін це був матч Кубка Ауді. Команда розписала нечего 1-1. На 33-й хвилині Роберт Фермино відповів э, своїм забитим м'ячем з пенальти. На 83-й хвилині матч перешли в пенальті. і Там Атлетика Мадрид э, змогла Ливерпуль команда Ливерпуль обіграти. играти. команда зустрічалася у сезоні 19-20 чемпіонів, да, 18 лютого. 2020 рейк, Ван до Метрополитана, а, да, на стадионе. Сауль Ниги забил единственный это мяч на четверти Хэллоуини. Тут Ливерпуль Йоргена Клопа. 73% команда была на мяче, а Мадрид. Один команда Диего Семен, тут 9 захищалась и забила промогу 1-0, это было в 2020 году. 12 березня 2020 року був просто якийсь неймовірний триллер. Це був якраз матч-відповідь на Енфілді. Ліверпуль домінував Джорджині Вейналдум. На 43-й хвилині відкрив рахунок матча. Ліверпуль тиснув. Матч переходить в екстратайм І Раберто Фірміно. Роботе рахунок в 2-0 на користь Ливерпуля. Ливерпуль все-таки по сумме двухматчевого противостояния вышел вперед. А потом Атлетико Мадрид Робот, честно ему верно. Дубль Марк Селерент это был Альваро и Мадридский Атлетико преломляя матч. И промогая на Энфилде 3-2, по сумме 4-2 выходите в черт финал телечемпионов. Но остальные противостояния между этими командами были в сезоне 21-22 где команды были в одной группе. Ливерпуль 19 жовтня -го 21 года -го, 21 -го року, на стадионе Ванда Метрополитана обыграет Атлетика 3-2. Дубль Мохаммеда Салаха та гол киты принесли ливерпульцам перемогу за Атлетика Мадрид. Дубль оформлен Антон Гризман. Федерич Антон червону картку. Розе 8. Последний матч между своими командами. Мы 3-го 2021 до Ну, 20 Но мы же 4 роки к тому назад. Ливерпуль Парамик 2-0. Диогу жота. Та садяманы. Забывал и мяч. Там еще в Атлетико было вылучение. Вот. Но Ливерпуль, в принципе, тут також команда доминировала. Доминировала абсолютно за всеми статистичными показниками. Ливерпуль доминировал над мадридским атлетиком, поэтому абсолютно заслуженная победа. Атлетика Мадрид за эти 4 года. команда изменилась, Ливерпуль также изменился. Да, атлетика, то той же самый тренер залышился Дик Симеоне, але и футболисты тряшкинцы, вот. Ну Ливерпуль, зачина еще изменился, дожиба, то, кто, ну кого уже с той команды не мая, вот. Арнаслот новый тренер. Ливерпуле новые подписания. Дышбат футболистов команду покинула. Вот здесь трагедия, да. Исправде. Дуже более чем трагедия. Дуже более чем трагедия. Такое, что там команда покинул Дарвин. Вот здесь. Келлахер. Ну, тоже Бату, да, команду Ливерпуль покинула. Вот Куанса. Вот. Прошов Александр Рисак, Лорен Верц, Жерми Фринпонг, да, тут то Уго Экитике, Милош Керкес, то Ливерпуль. Дуже сильно команда изменится. Вообще, в матчи, да, Ливерпуль и Атлетик Мадрид. В премьер-лиге Ливерпуль пока еще на первой позиции. Чинный чемпион Англии. Ей зараз одноосибным лидером. 12 очок. С 12 возможных. Ливерпуль Фейсбук еще наикращая команда, он все свои четыре матча выиграли по Випну. Наступный матч будет Дерби с Эвертоном. У Ливерпуля. Но еще про Мадридская Атлетика. Команда зараз на 11 позиции. Старт Атлетика не задався. Поразка, две ничьи. промок. Промок над Вильяреалом. Над дуже таким мецным Вильяреалом. Пока что в Атлетике Мадрид 5 очков в пассиве. Вот. Но если мы говорим про Атлетико Мадрид как претендент на чемпионство, так он уже 7 очков проигрывает. Уф, атлетико Мадрид потребно включаться в эту борьбу. Атлетико Мадрид сильная команда. У команды Диего Семен прекрасный футболист. Там Альварес, Серлат. Атлетико Мадрид Дуже хороший состав. Тут вся команда на еще может претендовать и на Лигу Чемпионов, и на Ла Лигу на промогу в Ла -Лизе. Тут в Атлетико Мадрид прекрасная Ливерпуль же вважает, один из главных загали, фаворитов на перемогу. Там, тик в премьер-лизе, в Лиге чемпионов. Ливерпуль сейчас очень сильно выглядит. А Кертис Джонс, Алекс Макалистер под пытанием у завтрашнего матча. Их не учат сейчас пытанием В Атлетико Мадрид точно сыграет Альмада. Ну, соответственно, Хусе Мария Хименс пропустит матч. Ну, все другие должны быть в строю. Вось. Ну, если мы говорим про Энфол, то да, команда встречалась от двичи. Одного выпадка Атлетика перемог, одного выпадка перемог Ливерпуль. В всех матчах Ливерпуль доминировал, больше команда мячом владела. В принципе, думаю, что завтра, в принципе, такой же Ливерпуль будет больше мячом владеть, да. Ливерпуль играет в дома, на Энфолде, Ливерпуль на Энфолде всегда потрясающе выступает. Вот тому я впевненість помощью, да, этот Ливерпуль Заберем мяч в свои ноги, да. Ось вот. будет больше мячом этим владеть, больше Ливерпуль будет создавать, атаковать, доминировать на футбольному поле. Думаю, будет сама Ливерпуль. Мадридский же Атлетика будет шукати какие-то шансы на контратаках и. Ці контратаки обовязково будут в команде Диего Семёна. Тоже, друзья, прекрасный тренер Диего Семёнов. В Атлетика, я думаю, ещё будут свои какие-то небезпечные там контратаки. Атлетика потрясающая, Монритская команда, которая, в принципе, знаете, может, друзья, тоже такую поставит и мецну оборону. Ну, ведь, ведь захищать все Потребный, да, результат Ливерпуль, думаю, будет доминировать Создавать больше, владеть мячом в принципе, уважающий Ливерпуль фаворит Ливерпуль фаворит, хоть, да С чем матч в премьер-лиге То в усих матчах были проблемы И сбору там проблемы Ливерпуль вырвал победу Там в конце матча Были проблемы И с Ньюкаслом Даже в большинстве с Арсеналом, понятное дело, но Арсенал один из претендентов на чемпионство, но Ливерпуль выдал дуже сильный второй тайм. Там первый тайм такой был равный, второй тайм Ливерпуль больше стал мячом владеть, забил гол Доминик Сабасла здесь там много, Ливерпуль победил своего прямого, по сути, конкурента. Потому что я обожаю счет Ну, я обожаю Арсенал. И Ливерпуль это... Напомню, две команды в премьер-лиге, ну, такие самые прям стабильные. Вот, скорее всего, как и в предыдущем сезоне, так и в этом сезоне у нас Ливерпуль и Арсенал будут биться за титул. Ливерпуль примог с очень дуже важливо, может, золотая победа будет в конце-то концов по итогам окончания сезона. Ливерпуль примих вот. в очном матче и примих Бернли також дуже важкий матч, на 95-й минуте пенальти пронес на победу. Да, важкие матч, а Ла Ливерпуль показывал характер и вырывал победу. Еще можно сочетать про действительно чемпионский характер этой команды. Они чинные чемпионы, они заходят в этот сезон как фавориты и в Лиге чемпионов. И Ливерпуль играет дома. А я учу, в принципе, да, Ливерпуль больше атакует, атлетика захищается. Знаєте, у мене буде, друзі, одна тут думка. Ну, по-перше, віддаю перевагу я тут Ліверпулю. Я, знаєте, віддаю перевагу іменно Ліверпулю. Ліверпуль, я, знаєте, я вважаю, що Ліверпуль зараз виглядає цікавішим за Атлетіка. І я, в принципі, думаю, що Ліверпуль. Здобуде три очка. І думаю, що ця перемога буде також. Нелегкую, понятное дело Атлетика, это прекрасная команда Думаю, что Знаете Думаю, что Десь за рахунком До ну, 1-0, знаете 1-0, або 2-0, або так 2-1 Ливерпуль все-таки Промогу над Мадридским Атлетико Все-таки но Думаю, что 3 очка будут за Ливерпулем Мадридскому Атлетико и Ливерпулю доброты. Две хорошие, прекрасные команды, которыми только желаю доброты. И вам, друзья, конечно же, доброты, любви, счастья, радости. Вот, всего вам там наилучшего, как говорится. Бережите себя, всем добачно, всем пока.